Всем привет! Сегодня темы мои любименькие, но не любименькие ваши. И сразу скажу, прежде чем начать, не хотите правду, в гостях у сказки вам туда, где в гостях у сказки. Здесь крапива, здесь во всем ты виновата. Вот так оно. Жизнь, она такая. Мы сами виноваты в своих проблемах. Кто не согласен, тот, как говорится, идет слушать, как в башне домик свой построите. Итак, выгорание. Как справиться с ним? Почему у тебя выгорание на сигнификацию? И давайте, я думаю, что в долгий ящик откладывать не будем. Можете, кстати, все проработать в проживании арканов. Ссылки в описании к видео, в закрепленном комментарии. И давайте начнем. Единички. Сигнификация, почему у тебя выгорание. И знаешь, твое вот выгорание, оно идет от того, что ты взяла на себя вот этой роль железной леди, которая все контролирует, всех контролирует, не дает себе слабину дать. Вот знаешь, ты привыкла быть той, кто режет вот эту правду матку. Не жалеет ни себя, ни других, и все в кулаке в своем стальном держит, забыв, что ты девочка. И вот этот контроль, он стал твоей тюрьмой. Ты не можешь расслабиться, потому что ты боишься, что если отпустишь хоть на минутку вот это вот все, то развалится все. И ты цепляешься за каждую мелочь. За деньги, за вещи, за статус, за свои принципы, за мужиков. Тебе кажется, что если ты не будешь постоянно на этом страже стоять, ты потеряешь все, что ты нажила непосильным трудом. А это портсигар отечественный, видеомагнитофон 3 штука. Ну, ты поняла. И в итоге ты не замечаешь, как твоя вот эта жесткость, она людей отталкивает. И ты в итоге что? Остаешься одна и с кучей обязанностей. И в итоге ты чувствуешь себя как робот, который вот работает на износ уже и ничего взамен не получает. А ты уже запарилась от вот этой роли, но ты не знаешь, как из нее выйти, потому что ты боишься показаться слабой. Выгорание пришло, когда ты поняла, что вся твоя сила, она уходит на то, чтобы удерживать вот эту иллюзию контроля. Для настоящей жизни, для настоящей радости места просто не остается в твоей жизни. Ты сама себя в угол загнала, отказавшись от помощи, от делегирования и от мягкости. Теперь каждый день как борьба, а сил-то на нее уже нету. Как справиться с этим выгоранием? Ну, знаешь, чтобы выбраться, тебе нужно полностью перестроить свой вот подход к жизни. Не только к жизни, к людям тоже. Ты привыкла быть практичной. Все делаешь сама, но это же привело тебя к тому, что ты постоянно влезаешь в конфликты и чувствуешь себя побежденной. Ты сражаешься за каждую мелочь. Но в итоге ты остаешься с ощущением вот этого поражения и пустоты. Справиться можно с этим, только если ты научишься проигрывать без трагедий. Перестань видеть в каждом несогласии личное оскорбление, а именно так ты и делаешь. Начни делегировать, пусть другие берут на себя часть твоих забот. Даже если они сделают это не идеально, это не твоя проблема. Ты выгорела, потому что ты не умеешь отступать. А всегда идешь, как говорится, в бой до конца, до последней капельки пота. Знаешь,
Время настало, что пора научиться выбирать битвы свои. Не ввязывайся в каждый спор, не доказывай свою правоту любой ценой. Дай себе право на ошибку и на слабость. Когда ты вот перестанешь цепляться за победу в мелочах, у тебя появится энергия на то, что действительно важно. А ты сейчас распыляешься. И вот тогда ты научишься ценить себя не за силу в этих конфликтах, а за умение жить в гармонии. Это больненько будет, потому что ты откажешься от привычки быть всегда правой, но именно это только даст тебе облегчение, ничего другого. И ты почувствуешь, как уходят вот эти напряжения, усталость, выгорание, когда ты перестанешь тратить силы на свои бессмысленные войны. Какой совет? Знаешь, тут совет простой по картам. Тебе срочно нужно найти людей, с которыми ты можешь просто жизни радоваться. Без драм, без обязательств, без вот этого всего. Твоя проблема в том, что ты окружена сейчас теми, кто добавляет тебе стресса, и ты просто забыла, как это просто там от души посмеяться. Или просто вечер провести без плана. Начни собирать свою банду. Ну, я имею в виду в хорошем смысле этого слова. Там подруги, друзья, с которыми можно просто болтать о ерунде всякой. Можно просто там на прогулку ходить, устраивать встречи там в кафе. Не тех, кто будет жаловаться на жизнь и тянуть из тебя энергию, а тех, кто заряжает позитивом. И это только поможет тебе вспомнить, что жизнь — это не работа и проблемы, но и просто простые радости. Ты выгорела, потому что все время ты в одиночестве или вот в компании, которая тебя не питает просто. Теперь вот сознательно ищи тех, кто разделяет твои интересы, ценит тебя такой, какая ты есть. Встречу устроив там, на кофе в кафе сходите, пикник, за грибами, сейчас грибное время. Все что угодно, где вот главное хорошее настроение. И знаешь, настоящая удовлетворенность, она приходит не от достижений, а вот именно от моментов, когда ты чувствуешь себя частью чего-то теплого и живого. Не жди пока, что кто-то сам придет. Нет, ищи сама людей таких активно. Это тебе и силы даст, и наполнит тебя, и напомнит вообще, что ты заслуживаешь счастья без какой-либо борьбы. Понимаешь? Обязательно приходи в проживание арканов. Заходи в магический чат, там ты найдешь и подруг, и подруг. Вот. Давайте перейдем ко второму варианту. Двоечки. Напомню, что я к вам предвзят, поэтому вам будет ремня много. Первая сигнификация, почему у тебя выгорание. Ну, знаешь, оно от того идет, что ты слишком жестко стоишь на страже справедливости в своей жизни. То есть ты привыкла вот к правде, не щадя ни себя, ни других. Если видишь несправедливость, там, например, на работе, в семье, с подругами, сразу в бой. Как рыцарь с мечом. Ты не можешь пройти мимо, если вот кто-то правила нарушает, кто-то обманывает, просто ведет себя не по-честному. Это твоя внутренняя установка. Какая? Мир должен быть справедливым, и ты лично за это почему-то отвечаешь. Но из-за этого ты только в конфликтах постоянно. У тебя вся жизнь споры, доказывания, борешься за правду до последнего. Люди вокруг тебя устают от твоей вот этой принципиальности. И ты сама выматываешься, потому что каждый день как война.
И ты просто не замечаешь, как это перерастает в агрессию, а не в битву за справедливость. Ты становишься резкой, говнючей, нетерпимой, готова рубить с плеча. В итоге что? Ты остаешься одна. С чувством, что весь мир против меня, и никто не ценит твои усилия. И вот выгорание пришло, когда ты просто поняла, сколько ты не борись за несправедливость, за справедливость, за несправедливость. Несправедливость, она никуда не девается, а ты только силы теряешь. Это вот, знаешь, есть же такая игра, где вот нужно молоточком по выскакивающим бобрам бить. Вот, они все равно будут выскакивать. Попади ты, не попади, все равно. И вот ты устала быть вечным судьей. А у тебя как? Ты не просто вечный судья, ты и судья, и воин в одном лице. И это просто высасывает из тебя всю энергию, потому что ты не даешь себе права на передышку или на какой-либо компромисс. У тебя в голове как? Если не ты, то никто не встанет за правду. Но на деле это тебя просто разрушает изнутри. Больше ничего. Как с выгоранием справиться? Ну, тут понятно, да? Чтобы выйти из этого состояния, тебе нужно научиться наслаждаться своей независимостью и жить в быстром темпе, но без спешки. Потому что, я объясню, ты же у меня что, привыкла зависеть от чужих мнений, борьбы за справедливость, но теперь пора стать самодостаточной. Начни ценить свое одиночество. Устрой себе уютный уголок дома. Вот в манифесте есть обучение, как сделать алтарь. Сделай, зайди в манифест и сделай. Ссылка на манифест в описании к видео. Свое место, где ты одна будешь, без звонков, без смс-ок. Там ты научишься радоваться мелочам. Понимаешь? В своем уголке. Кофе попьешь спокойненько, книгу почитаешь. Извиняюсь. И это даст тебе ощущение свободы и контроля над своей жизнью. Без необходимости кого-то переубеждать. А потом добавь там динамики в свою жизнь. Начни делать вещи быстро, но осознанно, потому что поспешишь, людей 3 раза насмешишь. Не тяни с решениями, не копайся в деталях. Чувствуешь, что пора менять там хобби, работу и так далее. Делай это сразу, без вот этих долгих раздумий. Это ускорит твой ритм и даст ощущение прогресса. И ты справишься с выгоранием, когда вот перестанешь тратить энергию на какие-то чужие проблемы и начнешь свою энергию инвестировать в себя. Стань женщиной, которая живет для себя. Путешествуй в одиночку, учись новому, встречайся там с людьми, которые не требуют от тебя ничего. И это тебе силы и радость вернет. Потому что ты поймешь, настоящая победа, она не в спорах, а в умении жить полной жизнью без вот этого одобрения других и без ненужных для тебя побед. Какой совет? Зажгись новой идеей. Найди в ней источник радости. Знаешь, твоя проблема в том, что ты тратишь все силы на борьбу с несправедливостью. И ничего не остается на то, что действительно тебя зажигает. Вот вспомни, что всегда тебе кайф приносило. Это там могут быть там готовка, танцы, спорт, рисование, там без разницы. Добавь туда свежий подход. Например, там запишись на какой-нибудь мастер-класс по вышиванию. Или там, если ты рукодельничать любишь, купи вот эти материалы новые. Попробуй необычный рецепт, если готовка это твое. Это даст тебе всплеск энергии, который ты давно не чувствовала. Не жди, что все наладится само собой. Нет, создай это сама. Твоя радость, она изнутри должна идти. От твоих собственных действий, а не от побед над другими, потому что ты там доказала какую-то там несправедливость. Бред.
Перестань тратить время на вот эти все споры, конфликты. Они ж тебя выжигают дотла. И вместо этого фокусируйся на том, что действительно тебя счастливой делает. Устрой себе вот день эгоиста. Раз в неделю делай только то, что хочешь, без всяких оглядок на чужих мнений, на подруг и так далее. Чё хочешь ты? Это поможет тебе баланс восстановить и понять, что жизнь — это не вечная война, это возможность для творчества, для удовольствия, для всего вот этого позитивного, а не негативного. И когда ты зажжешься своей идеей, выгорание, оно уйдет само, потому что ты перестанешь замечать всю эту несправедливость вокруг. Ты не сможешь изменить мир, но зато ты можешь изменить свою жизнь. Твоя сила, она в твоей страсти, а не в каких-то там принципах, понимаешь? Да все ты понимаешь. Приходи обязательно в проживание арканов, ты это и проработаешь, и дело свое начнешь. Ссылки в описании к видео, в закрепленном комментарии, а лучше в манифест приходи, потому что он более тебе нужен. Итак, давайте перейдем к третьему варианту. Троечки, троечки. Первые две карты сигнификация, остальные парно читаем. Сигнификация, почему у тебя выгорание. Но оно, знаешь, у тебя выгорание, потому что ты сейчас в роли универсального помощника, который все исправит, всем поможет, и вообще ты на все руки мастер. Ты привыкла той быть, кто решает проблемы за других. На работе чужое, там чужие задачи берешь, чужие задания. Дома делаешь все за семью, за всеми ухаживаешь. С друзьями, подругами всегда готова выслушать, плакательная жилетка ты и так далее. И вот это все. Тебе кажется, что если ты не вмешаешься, все развалится. Но эта роль, она же твоя ловушка. Ты же отдаешь свою энергию налево и направо, а взамен получаешь ни хера. Нет ни благодарности, вообще нет ничего. Ты просто отдаешь свою энергию. Люди тебя используют как банкомат поддержки. Вот есть банкоматы, деньги выдают, а ты энергию. Они берут, а отдавать не спешат. И ты не замечаешь, как это уже накопилось. Сначала ты чувствовала себя там нужной и важной, а теперь ты просто выжата, как лимон. Ты выгорела, потому что ты не умеешь говорить «нет» и границы ставить здоровые. Тебе страшно подумать, что если ты перестанешь помогать, то люди отвернутся, и ты одна останешься ни хера. На деле они тебя просто высасывают. А ты позволяешь, потому что ты боишься быть эгоисткой. Это, знаешь, это вот эта психологическая штука. Ты путаешь самоценность с полезностью для других. В итоге ты тратишь все силы на чужие нужды. А твои? Тебе ничего не остается. Ты просто устала быть вечным вот этим спасателем, но продолжаешь, потому что ты не знаешь, кто ты без этой роли. И это выгорание от перерасхода. Ты даешь больше, чем имеешь, и теперь внутри пустота. Как справиться с выгоранием? Знаешь, чтобы справиться, тебе нужно признать, что твой груз вот этих иллюзий и страхов, он стал неподъемным. Ты на себе тащишь кучу ненужных обязательств, причем чужих, потому что ты боишься неизвестности. Ты думаешь такая, если я все контролирую, то случится
вернее, не контролирую, то что-то страшное случится. Но это обман, чуть матом не сказал. Вот эти страхи — это плод твоего воображения, и они держат тебя в клетке. Справиться можно, только если ты сбросишь вот этот груз. Начни с того, чтобы вот честно посмотреть на свои страхи вот в глаза прям. Запиши на бумаге, чего ты боишься на самом деле. Потерять работу, потерять друзей или статус. А потом разбери каждый страх по частям. Что в нем реально, а что ты выдумала. И знаешь, что ты увидишь? Ты увидишь, что большая часть — это твои фантазии, которые мешают тебе жить. Нахрена тебе тащить все в одиночку? Перестань. Делегируй, отказывайся, позволяй там вещам идти своим чередом. Это тебе облегчение даст. Ты справишься, когда ты перестанешь жить в тумане страхов и начнешь видеть реальность. Сейчас ты ее не видишь. И не ври мне, что это не так. Пора расчистить вот эти завалы. Уберешь лишнее, и появится пространство для дыхания. Ты научишься различать, где твоя настоящая ответственность, а где ты просто сама себя мучаешь. И это глубокий процесс. Страх неизвестности, он держит тебя в выгорании. Это вот твой якорь. Но когда ты его отпустишь, разоблачишь, энергия вернется. Ты перестанешь быть заложницей своих вот этих теней и начнешь жить свободней, без вот этого тяжелого якоря, привязанного к твоей ноге. Какой совет? А тут даже трактовать не нужно. Вообще вот просто не нужно. Тебе нужно решительно уйти от всего. От всего, что вот вызывает эмоциональное истощение, мешает там сосредоточиться на каких-то возможностях. Ты же застряла в этом. Ты застряла в том, что ты тратишь силы на людей, на дела, которые тебе не дают ни хрена, отдачи не дают. Это токсичная дружба, вот эти подружки. А вот это у меня плохо. Да кого волнует то, что тебе плохо? Ты сама виновата, что тебе плохо. Почему она выливает это на тебя? Это токсичная дружба. Или там работа бесполезная, или привычка помогать всем подряд. Просто возьми и как ежик в туман. Уходи. Чуть опять матом не сказал. Без объяснений, без драм. Просто скажи себе: хватит, я лучшего заслуживаю. Это тебе свободу и силы даст. И переключайся на то, что на реальную пользу приносит. Начни новый проект. Приди в проживание, я тебе говорю, приди в проживание, дойдешь до мага, начни новый проект, который будет приносить деньги, удовлетворение, и все. Это может быть там подработка, курсы, в себя инвестиции, свой бизнес. Не жди, пока все наладится само собой. Не наладится оно само. Создай это своими руками. Это твоя новая основа. Стабильность через действие, а не через жертвы. Тогда почувствуешь прилив энергии. Тогда, когда вот увидишь первые результаты. И за прошлое не цепляйся. Даже если оно тебе такое комфортное, мое болото. Ну, оно болото. Я уже тебе бы вот ремня бы дал сейчас. Твое болото тебя убивает. Просто запомни это. Ищи то, что зажигает и дает ощущение роста. Понимаешь? Уходи от этого эмоционального мусора и строй что-то твердое, свое. Ты научишься ценить себя через достижения, а не через вот эти вот страдания. И это перевернет твою жизнь. От выгорания пойдешь к полноценному, яркому существованию, где ты главное, а не там жертва обстоятельств. И всегда помни, что дед всегда рядом.